Он обещал сделать, да ничего не сделал. То, что вопрос. обещал Михаил Николаевич, прошло две недели, ничего я не, я не делал. Ответ. Я прошел основной, не третий Вопрос, можно уже в пожалуйста. конце концов, а то... Уважаемый Николай Леонидович, Шимбарева Людмила Афанасьевна, скажите, пожалуйста, у меня к вам три вопроса. Почему оппозиционный блок не голосовал за ставку премьер-министра Яценюка? Второй вопрос. Есть ли опасения, что вместо Яценюка назначат премьер-министром Наталью Яреско? И третий вопрос. Почему оппозиционный блок не хочет предложить свои кандидатуры в состав кабинета министров? Я, как, уже, действительно, они все вопросы между собой тесно связаны, я скажу, что на Значит, мы не голосовали, если так говорить простым человеческим языком, что хотел сделать президент. На фоне того, что 90 или там больше процентов ненавидит э, Арсения Петровича, то президент понимал, что дальше держать э, все, все реформы, вот такие такие псевдореформы, которые проходили в стране последние годы, это реформы, которые не только делал Арсений Петрович, это реформы, за которые несет ответственность президент. Что хотел сделать президент? Назначить украинскую мову, на краще звучит, Цаповик бывает в лице Арсения Петровича. То есть получается, что президент хороший, самопомощь хорошая, БПП хорошие, то есть они как бы все виноват в народный фронт, и я ценю. Вот они плохие, они развалили все реформы, как бы не дают двигаться вперед в стране. Именно с этим было связано то, что решили, что сейчас мы Арсений Петровича снимем, а поставим там либо то, что вы говорите ерейское, либо Турчинова либо еще кого-то, и все будет прекрасно. То есть все как бы э, в, в понимании людей как бы убрали про плохого и, ценюка, и еще год можно как бы говорить о том, что вот сейчас пришел один человек, теперь будет по-другому. Теперь, если они захотят снять его или как-то... Теперь президенту самому наш, нужно брать на себя ответственность э, за то, что будет э, происходить. Потому что э, если они сейчас в этом формате создадут коалицию с Народным фронтом, то президент уже не сможет сказать, что это... Яценюк или там кто-то, это он, это всякая, и не только президент, это вся коалиция, которая поддерживает, в том числе и Батьковщина, которая ругает э, постоянно премьер-министра, но из коалиции вышла только недавно. И наш ход с тем, что мы не проголосовали, я считаю, он этому очень хорошо помог, то есть вышла самопомощь, вышла Батьковщина, и все прекрасно понимают нормальные люди, а там тоже есть нормальные люди, их достаточно, что выход из этой ситуации, это перевыборы, это новая конституция, это выборы президента, это нормально, ну, опять же, в первую очередь возвращаясь к тем, что нужно реализовать низкие соглашения.